Из-за преклонного возраста и физических болей Моника часто не могла встать с постели. Однако в тот день она нашла в себе силы пойти прибраться в доме семьи миллионеров, не представляя, что это изменит ее жизнь, когда она узнает, кто является владельцем. Моника была простой женщиной, которая начала работать еще ребенком, потому что Лукреция, ее мать, начала страдать артритом и внезапно слегла в постель. И маленькой девочке пришлось пойти на работу, чтобы прокормить себя и поддержать младшую сестру. Моника ходила по соседним домам и выполняла мелкую работу. Из-за этих обязанностей она не могла продолжать учебу, но всегда заботилась о том, чтобы ее сестра оставалась в школе, и говорила ей, что учиться необходимо, чтобы она могла добиться успеха. Эта трудная жизнь сделала Монику девушкой с сильным характером, которая не позволяла никаким невзгодам сломить себя, и она мечтала, что однажды сможет выбраться из нищеты. Ее мать очень страдала из-за того, что дочери приходилось содержать ее в столь юном возрасте, но боли, которые она испытывала, были настолько невыносимыми, что у нее бывали дни, когда она не вставала с постели. Женщина не ходила к врачу, который мог бы ее вылечить, потому что у нее не было денег, чтобы заплатить, и она смирилась со своей печальной участью. Когда Монике исполнилось 14 лет, ее наняли на постоянную работу в дом известного военного. Ей поручили заниматься уборкой всего особняка. Жена генерала была очень хорошим человеком и очень любила ее. Она платила ей приличную зарплату и давала продукты, чтобы та могла унести их домой. Кроме того, когда она узнала о состоянии здоровья матери девочки, она попросила своего мужа отвезти ее к врачу. Генерал также был человеком милосердным и согласился на просьбу своей жены. Поэтому на следующей неделе Лукрецию перевезли в столицу для прохождения лечения в военном госпитале. Качество ее жизни улучшилось, хотя болезнь была неизлечимой. Моника очень хорошо справлялась со своей работой, и когда она проработала в этой семье уже 2 года, хозяйка посоветовала ей вернуться к учебе и сказала, что учиться никогда не поздно. Таким образом, девочка записалась на занятия в субботнюю смену по ускоренному курсу начальной школы. Моника прикладывала все усилия, и через год она закончила этот курс, а на следующий поступила в старшую школу. Шли годы, и однажды утром в доме генерала раздался стук в дверь. Моника быстро открыла и очень встревожилась, увидев на пороге красивого молодого человека в военной форме. Это был Джастин, подполковник военно-воздушных сил и сын генерала. Джастин приехал на месяц, потому что ждал военное задание, поскольку его страна поддерживала одну из стран, находящихся в состоянии конфликта. В течение этого месяца Джастин безумно влюбился в Монику, и когда его мама узнала об этом, она была шокирована, потому что она считала эту девушку неполноценной. Генерал со своей стороны не видел ничего плохого в этих отношениях и дал своему сыну зеленый свет на поиски счастья со скромной служанкой. У молодых людей завязались романтические отношения, и вскоре они поженились. Джастин купил жене красивый дом, а когда у них был медовый месяц, его отправили на войну. Моника безостановочно плакала, и единственным ее утешением были письма, которые присылал ей Джастин. В последнем письме, которое она получила от него, он рассказал ей, как все солдаты хвастались своими женами и подругами, а также о том, что в тот день он видел, как погибла половина батальона. «Боюсь, я больше не увижу тебя, моя любимая», написал Джастин в своем последнем послании, не представляя, что 2 дня спустя он станет частью списка погибших. Моника была в истерике. Она не могла поверить, что судьба отняла у нее мужчину, которого она любила. Свекровь сказала ей, что она может вернуться к работе в их доме, поскольку у нее больше нет мужа. И Моника вместе со своей матерью вернулась в старый дом. Ее сестра, несмотря на то, что Моника пожертвовала собой ради ее учебы, получив профессию, уехала из города и больше не приезжала. Генеральша была очень благодарна Монике за то, что она сделала ее сына счастливым.
Однако она всегда смотрела на нее как на домработницу, а не как на женщину, которая была ее невесткой. Прошли годы, мать Моники скончалась, и она осталась в глубоком одиночестве. Однажды днем, прогуливаясь в парке, она была тронута, увидев 4 детей, которые накрыли себя маленькими полиэтиленовыми пакетами, спрятавшись от дождя. Она подошла к ним и спросила, что они здесь делают, и дети ответили, что это их дом, потому что родители повели их поиграть в парк, а потом внезапно исчезли, и больше их никто не видел. Моника была тронута, увидев этих малышей, и привела их к себе домой. У нее не было необходимых удобств, чтобы разместить их, но, по крайней мере, они были не на улице. На следующий день она пошла в банк, заложила свой дом, чтобы купить кровати и все остальное, просто чтобы дети были здоровы. Часть этих денег она оставила на обучение детей в колледже. Прошли годы, и Моника оплатила учебу Розы, старшей из детей. Девушка стала отличным юристом и по своим причинам уехала из города, решив взять с собой своих братьев и сестер. Сердце Моники снова было разбито, и ей больше нечего было делать в своей жизни. В довершение всего бывшая свекровь также скончалась, а несколькими месяцами ранее скончался генерал. Так что их дом закрыли, и она осталась без работы. Моника была уже довольно пожилым человеком, и это одиночество стало для нее пыткой. Она подрабатывала в разных местах, чтобы выплачивать ипотеку за дом. Однажды вечером к ней в дверь постучала молодая женщина и спросила, работает ли еще Моника уборщицей, на что та ответила утвердительно. Девушка наняла ее для уборки дома на следующий день. Моника пришла на работу вовремя. Молодая женщина, которая пришла за ней, встретила ее и пригласила на завтрак. Затем она сказала, что скоро привезут вещи, и Моника должна будет их разобрать. Когда Моника вышла встречать машину, то была удивлена, потому что грузчики выгружали ее вещи. Она ничего не могла понять, но тут появились ее дети. Те дети, которых она растила со всей любовью, и которые теперь стали обеспеченными мужчинами и женщинами. Они купили этот дом, чтобы вместе жить в нем с комфортом. Кроме того, они аннулировали ипотеку за ее дом и заверили, что ей больше никогда не придется работать, потому что они возьмут на себя все ее расходы. Несмотря на то, что ее дети собирались поддерживать ее финансово, для нее было самым большим счастьем снова быть с ними. Таким образом, Моника получила плоды того великого жеста, который она совершила по отношению к детям, которых встретила на улице. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.